Меня зовут Назар. Мне 8 лет. Я живу в э, Золотом. Я недавно видел мультик, и там э, мишки разбрасывали мусор в одну кучу, а потом приходили и говорили, ой, что ж так нечисто. И один миша говорит, это ж мы на мусоре. И так же и люди, они сами это мусорят, а потом приходят, и им же самим хуже. Когда я их вижу, они мусорят, не так им хочется сказать, чтобы они всю свою жизнь не мусорили. Я могу его убрать, если у меня есть какой-то пакет. И, и, или даже если это что-то одну нашу или бутылку, и у тебя недалеко дом, ты можешь ее взять в руки и донести домой. Природа это жизнь. Если бы не природа, нас бы не было. Если человек живет или в лесе, или в городе, человек начинает ну, мусорить кругом. Человек болеет, а когда чистая природа, человек не болеет. Хочется, чтобы завтра сразу все люди изменились и этого всекруго мусора не было.